Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Код Изобилия. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы уделим внимание тому, какие слова нельзя никогда говорить перед сном. Это достаточно важная информация, поэтому обязательно досмотрите это видео до конца, для того, чтобы не нести в свою жизнь негативные вибрации, особенно перед сном. А прямо сейчас подпишитесь на канал Код Изобилия, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кому действительно эта информация будет полезна и важна. Вы знаете, существуют определенные слова, которые не советуем говорить перед сном. Они настолько способны не только повлиять на наше настроение, но и с легкостью могут изменить наше будущее, изменить нашу удачу и наш успех. Давайте для начала поговорим о том, почему слова привлекают неудачу. Знаете, некоторые люди достаточно часто удивляются тому, почему у них достаточно много проблем в жизни. И такие люди часто делают необдуманные поступки. И оказывается, причина самая банальная, и она в том, что люди перед сном говорят определенные запрещенные слова. Именно эти слова влияют на судьбу и удачу человека. И чем больше люди настраивают себя негативно, тем больше у них различных жизненных проблем, всевозможных неудач и, конечно же, плохое самочувствие. И мы просим вас не говорить эти слова перед тем, как вы планируете идти отдыхать. Несмотря на то, что некоторые не столь они сами по себе плохие, но они способны влиять на удачу человека. Первое слово – это золото. И произнося данное слово, человек, как правило, просыпается утром злым и неуверенным в себе человеком. И также человеку могут сопутствовать всевозможные неудачи на пути. Следующее слово – это ключи. Таким образом, когда вы перед сном говорите слово «ключи», то вы таким образом замыкаете денежный канал. Поэтому деньги могут долго не появляться в вашей жизни. Следующее слово, всем оно известно, это слово «порча». И обращаю ваше внимание, что уже на второй день могут быть судьбоносные изменения в судьбе после того, как вы произнесете это негативное слово «порча». Возможен сглаз и неудачи на вашем жизненном пути. Следующее слово – это кровь. Сказав себе перед сном данное слово, вы можете почувствовать рано утром сильную головную боль или недомогание. Следующие слова – это сатана, дьявол и черт. И вы, когда говорите эти слова, особенно перед сном, вы таким образом приглашаете вот эту всю нечистую силу в свой дом и в свою жизнь. Поэтому с этими словами нужно быть достаточно осторожными, так как в судьбе может быть только темная полоса. Следующее слово – смерть. Знаете о том, что во время сна человеку могут сниться только кошмары. И они негативно отразятся на вашем будущем и на удаче. Следующее слово, которое нельзя ни в коем случае произносить перед сном, это оружие. И тогда, иначе до конца недели люди будут ссориться со своими родственниками. И чем больше такие слова вы произносите вслух или произносите мысленно, тем меньше счастья, удачи происходит в вашей судьбе. Также есть слова, которые негативно влияют на нас. Что же это за слова? Первая категория – это слова колдун, ведьма и баба-яга. Помните баба-ягу из сказки, но все-таки это слово достаточно сильно влияет на энергетику человека. И сказав эти слова перед сном, мы таким образом притягиваем в свое сновидение негативные эмоции. Вы можете увидеть свое будущее, которое воплотится в реальность. И, как правило, вы можете увидеть это будущее не в самых красивых и ярких красках. Следующие слова, которые негативно влияют, это война, взрыв, стрельба.
И слова данного характера привлекают в жизнь человека негатив и неудачу, а также привлекают болезни и, что немаловажно, плохое самочувствие. Следующие слова, которые ни в коем случае не произносите ни перед сном, ни на протяжении дня, это бедность, это крах, разорение, нищета, нет денег. Вы таким образом в свою жизнь привлекаете безденежье, привлекаете кражу. И если человек имеет бизнес, то благодаря данным словам вы избавляете от себя от счастья, от удачи, от гармонии и изобилия. И когда человек произносит эти слова, то со временем в его жизни появляются проблемы с фискальной службой, то ли с налоговой службой, проявляются проблемы с какими-то государственными учреждениями, а вот подписанные договора не принесут никакой прибыли или дохода, наоборот, еще могут быть даже убытки. Следующие слова, которые нельзя произносить, как бы это слово было не банально, которое мы все знаем, это веник и пылесос. Если сказать такие слова, несмотря на то, что они не несут в себе какого-либо негатива, человек привлекает в свою судьбу различные неприятности на работе. Вы сейчас скажете, ну а как же не произносить слово веник и пылесос? Дело в том, что одно дело, когда вы говорите, я пойду займусь уборкой, и мне понадобится веник или пылесос, вы информационно сообщаете людям, сообщаете окружению вас, что вы идете заниматься уборкой. Но люди часто могут эти слова произносить не в том значении, не в плане, например, уборки, а в плане чего-либо другого. Поэтому, пожалуйста, выбирайте слова. Следующий, наверное, вот блок фраз, которые нельзя произносить, это кикимора, домовой и барабашка. Знаете, если вы произносите и особенно обзываете, говорите эти слова в счет какого-то либо другого человека, то знаете, что в вашей семейной жизни начнутся всевозможные различные неприятности. Поэтому постарайтесь избегать этих слов. И когда вы говорите домовой, то желательно это лучше поговорить с домовым, да, на какие-то темы, попросить его о помощи, о поддержке или что-либо другое, но именно в плане позитива. А когда вы кого-то называете барабашкой или кикимора, или домовым, учтите, ждите неприятностей. Следующее слово – это болезнь. И упоминание, особенно этого слова перед сном или названия, влекут за собой неприятности у родных и близких людей. Поэтому, чтобы в вашей жизни или в жизни человека, которого вы любите, цените, была удача и счастье, пожалуйста, мы советуем мыслить только положительно, только думать об успехе, только всегда мыслить, говорить только в положительном ключе. Если у вас плохое настроение, что-то не получается в жизни, просто возьмите и молчите, старайтесь в этот момент даже мыслями не думать ни о чем плохом, потому что, как мы бы ни хотели, но мы можем притягивать в свою жизнь достаточно что-то плохое и нехорошее.